Добрый день, уважаемые покупатели. Меня зовут Виктор. Я представляю компанию Grand Камин, город Москва. В сегодняшнем видеообзоре мы будем смотреть на электрокамин Sapphire, диагональ 50. В данном электроочаге очень большое количество функций, которые мы рассмотрим. Давайте на данный момент мы его распакуем, посмотрим, что внутри, как он упакован, и начнем обзор самого электроочага с его множеством функций. В сегодняшнем видеообзоре мы рассмотрим такой электрокамин настенного типа Sapphire с диагональю 50 сантиметров. Данный электроочаг новинка на нашем российском рынке. Электроочаг имеет множество функций. Это 6 цветов пламени. Давайте сейчас мы их сразу посмотрим. Также в данном электроочаге есть звуковой эффект потрескивания дров, что немаловажно для электрических каминов. Также в этом замечательном электрокамине есть такая функция, как подсветка вот этой нижней панели, где расположены у нас вот такие вот кристаллы. Она имеет в себе функцию 10 цветов пламени. Смотрите. Также в это же время переключаем пламя. Уменьшаем скорость. Смотрите дальше. Вот такой вот приятный зеленый, такой вот приятный . Вот эти вот кристаллы. Мы правую рамку, левую рамку и верхнюю рамку не откручиваем. Мы откручиваем только нижнюю планку, которая расположена снизу. Откручивается она двумя шурупами. Она откручивается, снимается, и у нас поднимается стекло. Здесь есть крепление. Оно у нас просто поднимается. Один человек держит, второй засыпает камушки путем вот так вот рукой. Накладываем ровный слой, все, закрываем и прикручиваем нижнюю планку. Помимо настенной функции этого электрокамина, его можно встраивать
в нишу, так как пульт ручного управления расположен вот здесь вот спереди, с правой части. То есть мы можем его спокойно установить в портал. Конечно, таких порталов на рынке у нас нету, но вы можете заказать в нашей компании любой портал на выбор. Абсолютно любой. По вашему эскизу, по вашей картинке мы можем вам предложить и сделать под заказ любой портал из дерева, из МДФ. Есть функция обогрева. Функция обогрева у нас работает не как в обычных очагах, где есть 1 киловатт и 2 киловатта. Здесь у нас стоит, смотрите, градусы. Мы выставляем нужную нам температуру. Допустим, выставили 27 градусов. Выдув у данного электрокамина идет с передней панели. Вот он здесь расположен выдув. То есть обогрев мы будем чувствовать, поднеся вот сюда вот руку. Выдув идет ровно. Осуществляем доставку по Москве, по Московской области и абсолютно во все регионы нашей Российской Федерации. Также вы можете заказать страны СНГ и ближайшие наши дружественные страны. Отправляем мы компании ПЭК, деловые линии, Энергия и еще таких 10 топ-компаний, с которыми мы сотрудничаем, и у нас есть договора. Груз страхуется, делается обрешетка и отправляется. Пожалуйста, обращайтесь, будем рады видеть вас в лице наших клиентов. Вот такая новинка у нас поступила на рынок по приемлемой цене, высшего качества исполнения. Я считаю, это стоит внимания. Пожалуйста, обращайтесь, будем рады. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.